нас были настолько не... некомфортные не отношения с ДП дирекцией, они понимали нашу позицию о том, что мы не хотим даже слышать о существовании этой ДП дирекции, мы хотим слышать о существовании Новоконстантиновской шахты в рамках Восточного горно-богатительного комбината. И таким образом очень напряженные были отношения, если посмотреть за той ситуацией, то наши поставщики, которые поставляют нам, они приходили туда поставлять аналогичную продукцию, их выгоняли, потому что, ну, очень много были отношения. И в конце концов я получаю эти 180 договоров. Вот все. У меня выбор есть. Выбора по большому счету нет. Четко выполняя инструкцию, четко выполняя приказ, я беру и пишу. Правоприемник подписывает. Допсоглашение было на там четыре строчки. что восточный э, Журил Руслан Николаевич как заместитель генерального директора выступая там по, над, по имени доверенности от э, имени генерального директора восточного ГОКа, подписывает данное соглашение о следующем. Компания такая-то и восточный ГОК признают о том что Дан договор за подписанный между компанией какой-то конкретной и ДП-дирекцией. Восточным ГОКом признается, все обязательства по нему признаются. Бла-бла-бла, дата подпись, до свидания. это же не просто компания была, это была ваша компания, Техномаш. Секундочку. Ну, это была моя, может быть, компания, в которой я принимал какое-то участие. И я догоржусь тем, что компания-то до сих пор жива, она как-то там сейчас работает. И... Она и авиацией занималась, она делала 400 машинокомплектов для немецких авиастроителей. Хорошая компания на но самом потому деле. Там вы, Секундочку. Но хорошо относится к техномаш... В Техномаше, там, в Техномаше там. я никогда, никогда, не, вот если я не был директором, если я не был формальным руководителем, я никогда не влиял на производственную политику. Вот вы поверьте. Кто совладельцем, одними из, одним В желтых водах ну, тяжело найти как бы, объекты, в которых где-то с кем-то кто-то как бы не контактирует. Вы это все вчера все увидели, да, то есть там все друг друга знают, там 10 кумовей, 15 сватов, то есть там все перепутано. Там, если ты возьмешь любое предприятие, там, то опосредованно в учредителях можно найти или моих друзей, или моих кумовей, или там, где я, там, например, учредитель, то все скажут, а это там кто-то там еще с ним дружит. Там все перепутано, ну ничего там плохого не вижу. Так вот, там был менеджер, там был исполнительный директор, он и сейчас там есть. Андрей Зароченцев человек, это который. Техномаша? Да, техномаша, человек, который, как бы, это предприятие, собственно говоря, создал с самого первого дня. Вот он его создал. Мы там какие-то деньги вначале туда я инвестировал, партнеры все проинвестировали. Он его создал, он его построил. Оно достаточно успешно в тот момент развивалось, были кризисы. Сейчас оно неплохо э, работает. И работает там, для криворожских предприятий, для криворожских оков, на какие-то иностранные заказы, что-то для БМВ даже какие-то вещи делают. Ну, что-то они там делают.